привезли в гости к нам в Палих 12 сенаторов. Я, как сенатор от Ивановской области, поспособствовал тому, чтобы именно мы приехали в Палих, не в город, именно в Палих, и именно в Палихский иконостас, потому что это наше, на сегодняшний день одно из сильнейших и прекрасных предприятий по комплексному благоустройству храмов. Поэтому сегодня мы здесь показываем сенаторам, смотрим то, что делается сегодня, не когда-то в 17-18 веке, а сегодня нашими людьми, нашими палишанами. Поэтому с радостью, гордостью ходим, смотрим, показываем.